Маленький ребенок, года 2 назад был, вот кто-нибудь чихает, он сразу в истерике закатывается. Он сразу же пугается, и у него реакция там крика. Начали выяснять, с чего началось. Оказывается, как-то дед его держал на руках или рядом был, не помню сейчас. И дед чихнул. Для ребенка он, видать, был в таком хорошем благостном состоянии. Вот это резкое звучание, да, его напугало. Мы с ребенком поработали методом, опять же, ПДТР. Это травмирующее событие. И вот когда мы убрали, и он тут же, буквально через 5 минут, я, например, стараюсь чихать или еще кто-то, и ребенка уже это не волновало. Как наша психика это делает, мы не знаем. Но мы знаем зато, через что можно воздействовать, как помочь человеку, да, и выяснить, какой компонент в данный момент он триггерит человека.